был на это дело. Поехали, Паш. Шо? Заебал, мне причем надо идти. Здорово, помахай рукой. Мне надо еще это. Помахай, помахай. Отдохнуть, как плакать. Пойдешь. Вот умел-то? Вот умел-то шлаптик? Или Вы чем занимаетесь, молодой человек? Сейчас я тут видео снимаю, пиздец. Что, пиво? Вы Давай. чем-то не тем занимаетесь? Мама Люба ругается. Ваня, просыпайся. Веселое. Может, и Ваня тоже так поможет Видео? Не надо, не надо, что ты Ага. нахуя ты делаешь? Телефон мы проебали, Пашка. А где мой телефон? А чё я? Ну, машине взял телефон. Ну и слава богу, что в машине. А я в машине сидел и что? Ну а кто